У меня была маленькая собака, я когда-то подобрала его на улице, очень милый был пес. Мы пошли гулять там, где вот железная дорога, вдоль железной дороги. Вот и возвращались уже домой. И вдруг он был совсем маленький, такой как с размером. Там было, скорее всего, что-то со с смесь. Вот и вдруг откуда-то вылетело такое что-то гадило подобное. Никого вокруг и кинулся на него, вцепился ему в ногу в заднюю. Я его тяну к себе, он его тянет к себе, а все это вот так вот на склоне. Я вдруг не спеша, откуда-то появляется мужик, а возле него еще один такой здоровый типа москвича. Вот, в общем, короче, ели, отодрали ели. А потом в результате я упала, и я свою собаку закрыла собой. А этот начал бегать вот так вот возле, вокруг меня. Вот. Ну, мне еще повезло, потому что я была в шортах и в топике. Крупно ну, повезло. Парадоксальная вещь, я да. вам скажу, что мы вот сколько сталкивались, никогда не нападали бездомные собаки. Да, Всегда бездомные никогда. Мы, например, вот я, у меня до этой собаки был Эрдель. Собака была 13,5 с половиной лет. Собака без зубов, глухая, слепая. И на нас напал хозяйский стаффорд. Да. Карлов хозяин, даже фамилию вам скажу. Да, вот, вот, и милиционер сначала Мало того, Время. мы подали заявление, приложили все документы. Подрал он мою подругу, укусил за ногу, и моего пса. Вот этого вот старого, слепого, глухого. Подали милицию заявление. Я не знаю, что сделал Карлов, но на следующий день мне прислали повестку на суд, и я была в качестве ответчика. За мной тут вся. А уже, уже вы обвиняли. Да, да меня обвиняли. обвиняли. Что старая, слепая, беззубая mm -hmm. собака покусала молодого ставлюширского терьера, а они побили хозяина. Mm -hmm. Я вам сказала, что культура собаки, в принципе, зависит от культуры хозяина. Mm -hmm. вот, потому что как бы, ну, если у тебя есть собака, и ты ее любишь, это не значит, что ее должны любить все вокруг, правильно? Вот, есть очень многие люди, которые боятся собак. Я, например, собак боюсь, потому что я знаю, чего от собаки ожидать. Вот, я всегда стараюсь, чтобы моя собака не подходила к людям, вот, которые ее как бы, ну, к чужим людям к посторонним. Она первая не нападает, она не агрессивная, я у нее агрессию не наоборот даже подавляла, не, не воспитывала, не, воспитывала не, не... не культивировала. Потому что я не хочу, чтобы моя собака была злая. Вот. В принципе, ее достаточно и размеров ее. Вот. Но как бы я стараюсь, чтобы... Я знаю, что не все люди, люди разные есть. Например, дети могут испугаться, люди взрослые тоже могут испугаться. Если у тебя есть собака, люби ее, но это не значит, что ее должны любить все вокруг, правильно? Поэтому как бы... Но в основном нападают, конечно, собаки хозяйские. И в основном я вам скажу. А я вам скажу, что провоцирует. Собака очень чувствует состояние своего хозяина. Вот. вот. почему говорят, что собаки, например, больше любят гулять с мужчинами, хозяевами, потому что они чувствуют, что мужчина может защитить, как бы они чувствуют силу хозяина, и собака себя чувствует сильной. И когда идет через площадь, ну, давайте назвать своими вещи именами, идет хамло вот такое вот, и рядом идет стафаршир какой-нибудь или ротвейлер без поводка, наглый, и когда хозяин даже не делает никакой попытки забрать, например, вот гуляет куча детей, и собака проходит мимо, неважно, пусть она не кинется, но ребенок все равно может спровоцировать. Ребенок Испугать. есть ребенок, понимаете, может испугаться. Подбери свою собаку. Я, например, считаю, что там, где люди, собаку надо вести на поводке, на коротком поводке. Пусть без намордника, но в поводке. Вот. А когда он даже не делает попытки забрать, вот. а собака все-таки это как не есть, а животное. Это животное. Ребенок где-то может сделать, даже любой человек может сделать. Какое-то неосторожное движение, которое собака может не так истолковать. Вот, поэтому, скорее всего, чаще это виноват, когда собака хозяйская кидается и кусает, виноват хозяин, потому что он себя неправильно ведет. Собакой нужно управлять, и управлять правильно. Вот я же говорю, что если любишь ты свою собаку, не значит, что я должна любить все вот. Поэтому как бы... А бездомные собаки очень редко. Бездомные собаки нападают... Это в своей жизни еще Усилой, вряд ли, Бездомные собаки нападают в основном в стаю, знаете, куда вот стая. Mm -hmm. вот, а поодиночке они, как правило, редко когда. И от злоба. А хозяйские собаки нападают вот просто от того, что... вот yeah, я вам говорю, что воспитаны. Плохо воспитаны. И от того, что, знаете, вот как человек, вот просто, ну, это какое-то такое... Э всегда какая-то или такой, ну, я даже не знаю, как это назвать. Вот он идет вот весь такой себе вот посмотрите, какая у меня собака. И то же самое, вот, например, идет рядом бабушка с каким-нибудь маленьким ну, чмошником. Ну, ты, может, она его на улице подобрала, но это ее отрада, это ее любовь, она живет этим маленьким песиком, знаете, любой, может, или какой-нибудь пекинес или что-то типа этого. Вот. И он даже не делает попытки забрать эту свою большую собаку. Вот у него собака большая, вы ему бойтесь меня и собирайте. Я, я говорю, культуру собак определяет культура хозяев. Очень часто такое бывает, что даже не делают попытки забрать. Вот парадоксально, мы гуляем, овчарка, и собака поменьше. Идет кто-то с большой собакой. Когда они гуляют в одиночку, то собаку хозяин даже не подбирает. Видит овчарку, вроде как собака может ответить, уже подбирает собаку. Просто угу. боится за свою собаку. Это, это, это все зависит от людей. Но после этого случая-то вы обращались куда-то? Никуда или я не обращалась. Или... Я была рада, я потом уже увидела, что, что у меня прокусанное ухо. Да, собака моя на удивление была практически, как-то я не знаю, как ему повезло. Вот. У а вот подош... прокус... Да, у меня было прокусное ухо. А еще что? Вот. больше ничего мне тоже повезло. Да. вот А появился потом хозяин еще с одной такой же огромной собакой. Вот он просто гулял без поводка. У меня была маленькая собачка, у него два здоровых слона. А какой породы там собака была? Там был на ризеншнауцер, Шнауцер, который на меня напал. То это был Шнауцер с кем-то помнить. А второй был, по-моему, московская сторожевая. Угу. Вот. Я, честно вам скажу, что того перепуга я не обращалась никуда, кроме своего ветеринара Я к ней пришла полушоковом состоянии. Она посмотрела, говорит, ну хочешь, говорит, ставь себе. Он мне серьгу. говорит, у тебя там говорит, пробита, говорит, хрящ пробита. Ну и все, в принципе, как бы ничего. Так, просто мы теперь туда больше никогда не ходим. Потому что. собачка идет. Сейчас все, мы пошли. Это группа с Нет, это кобелек, а у нас две, две, сучки в интересном положении. Я несла в руках великий тубус. На мене почали гавкати собаки. А я бризнула на них балончиком і втекла. Яким балончиком? газу? Так. Да. Я дуже швидко бігаю. А скільки собаки. було собак? Десь п'ять. В місті було, так? Да? Буду да, гулять с такими да? огромными Тут, собаками, большими, очень, согласны, очень да. с большими. Вот, позавчера и четверых э, ну, де, ребят выгнала с площади, потому что они гуляли спит бультерьерами. Это собаки без намордников. Каждый вечер приходят. Каждый везде, вечер. Они да. занимаются там какими-то этими драками собачьими. Вот они их на, ну, типа натравливают друг на друга. То я их выгнала со двора, потому что сказала на площади много детей, потому что ну, такие детей а тут столько. Сколько было собак? Четыре, четыре собаки, года. огромных, четыре собаки. А, а Ребята где-то лет 16. Молодых, да, да 17 где-то ну, так такие. Вот где да. И друг на друга натравливают собак. Вот. А дети тут же Не понимают опасности. Да? да, конечно, не так. Понимает. дело в том, что, понимаете, это мы возмущаемся как собаководы. Остальные вот мамы, папы, все сидят. Возле них эти собаки бегают, все вроде бы... Знаете, не реагирует никак, но ну, это уже личное дело каждого. Так, я за своего внука боюсь, потому что мне я знаю, что это собака, она не кусает, а рвет. Поэтому ну, и самое даже... интересное, что пускают без поводков, без ничего. Маленьких мы держим на поводках. Травливаем. Тут один гуляет да. милиционер да? по утрам Ротвеллер, Ратвеллер, тоже я ему говорила, тоже без наморника. Он сам говорит, что моя собака слушает только меня. Даже жену не слушает. Я говорю, а вы уверены, что ваша собака, допустим, не бросится на кого-то другого? Я типа, я говорю, мы будем жаловаться в милицию. Я сам милиционер. Мне плевать, куда вы будете жаловаться. Понимаете, поэтому... Я только хотела спросить, как вы считаете, куда... Но стоит ли обращаться в милицию? Ой, о, сейчас, нет, не нет. Сейчас, что, сейчас не стоит обращаться. Как сейчас никуда ничего не стоит обращаться. Как есть, это своими силами, если не дожди, да. допустим, ты можешь. Потому что ничего не будет? Да, да ничего, ничего не, не будет. будет. Это вот я считаю так, если вот мы собрались, 3-4 человека вот возмутились, то еще как-то сыграет какую-то роль. А жаловаться, ой, о чем вы говорите? Да. Порядка нет, абсолютно. Порядка никакого. А Видите, вот мы гуляем с маленькими, к нам могут подойти и сказать, ой, вы почему да, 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 тут да. гуляете с такими собаками? Да? Серьезно? Да, да. Тот же рел, мо... давай... а спрашивают, почему на нет. <свят> на нас вот вчера мы с ним гуляли, тоже тут мужчина с двумя собаками. Фокстерьер напал на него. Но то мужчина еле оторвал свою собаку. О, шо, ну тушь уж. Один раз дворняжка напала, потому что тут очень много дворовых собак. Конечно, море тут бегает. Море. Их Особенно, если может, да конечно. если знаете, эти, как там, свадьбы эти собачьи, то, я не знаю, ватагами бегают. И... А мужчина тогда с овчаркой, что на нас он а, хотел да, травить. А, на да, на нас, да, нас травил да. Он сказал, что я, ну он выпивший был, вот, да. и говорит, что я сейчас на вас натравлю, и вы здесь все отсюда. Да, а я побежала сюда, мышь, подошли, да, там да, мы же подошли на этому милиционеру, не там нет. никакое дело. Ну, я понимаю, он дежурный-то ему, оно в общем-то